Добрый день, дорогие друзья! Здравствуйте всем! Мы дома, мы в Росиново, мы у себя дома, у нас болит голова. Голова у нас болит, потому что мы теперь не можем сами понять, куда наш камин, дорогой, любимый, поставить. Возникают мысли теперь уже у нас новые, следующие. Все вы знаете, что шкаф не по теме стоит. Есть версия, что мы его можем в спальню убрать. Там тоже тесно, там тоже надо двигать, менять, тесновато. Дом небольшой, 40 квадратных метров, вся площадь первого этажа, включая коридорчик и баню нашу. Поэтому не разгуляться. Даже если мы убираем шкаф, есть мысль, чтобы здесь обои сохранить, потому что мы таких еще 3 штуки купили. Вот они здесь вот. Но, к сожалению, я купил другого качества, которое в 2 раза дороже оказалось. Я как-то визуально сразу не определился, быстро схватил, побежали мы и все. Они дороже, но и размер другой. Толще фольга сама, но она выше и уже. И поэтому вся комплекция у нас теперь 6 штук. 3 одного размера и 3 другого размера. Но никак мы не можем здесь создать эту мозаику. Поэтому мы как-то немножко сейчас тот вариант мы отбросим на секундочку. А если мы оставляем здесь, то мы еще одно колено приобрели, чтобы его сначала изначально поставить так, отодвинуть, а потом уже добить его туда. То есть у нас есть версия отодвинуть немножко от стены. Но все равно нам, скорее всего, понадобятся вот эти вот экраны из фольги, отражатели. Защита в любом случае нужна. Тепло и обои, это не только тепло, я думаю, что это жар. Там, где огонь, там, наверное, и температура рассчитана на это и на обогрев. И, скорее всего, что, конечно же, обои наверняка потянет, да? Ну, Райна Может вчера быть, приходил и говорит, да, и это он нам сказал, мы давай сначала ее отодвинем, ну, вот таким способом еще, ну, а потом задвинем туда. Вот. Он говорит, обои у тебя подожгутся. Поэтому мы еще 3 экрана купили, к сожалению, не те. И вот у нас версия такая, вот сейчас мы ходим, конечно, когда мы закончим ролик, будет ли у нас на месте стоять, или зажгем ли мы наконец-таки этот камин наш, дорогой любимый, мы еще не знаем. Но то, что у нас версия появилась поставить вот сюда его, и уже использовать вот это вот отверстие, которое второе у нас есть, она есть, существует. При этом я еще раз тогда вернусь к первой мысли. Мы этот шкаф убираем. Так как у нас там на той стенке просто покрашенная стенка и безобразная, то мы можем этот экран ремонтировать. Вот начиная отсюда, она прям пойдет к стенке. Она идеально подходит и по росту, и под размер. 2 штуки заходит. И одна еще угловая. Как бы мы его сюда сдвигаем, этот камин? Ну, ориентируясь на отверстие. И какой мы выберем сейчас вариант, мы сами не знаем. Вот мы ломаем голову. Как бы оно хорошо, что оно ближе к креслу, к дивану. А с другой стороны, это же прям в зале, это как-то может быть неуютно. Может быть все-таки сдвинуть сюда, вот ближе. За арку. Такой мозговой штурм начался, такая дилемма. С одной стороны, это хорошо. Где тут у нас тут зал? Здесь вон в спальнях ставят печки, говорю я. Да? Говорю я. Говорю, в спальнях печки ставят, говорю я. А Вова говорит, нет, это зал. Это должно быть там. Хотя оно здесь хорошо было. Ну вот как-то так. Сейчас такое головокружение началось. Это просто... Вот вроде думаешь, сначала вроде хорошо стоит на месте, на этом, да, вот посмотреть, нам так понравилось, как мы его тут установили, мы его тут посадили, так скажем, его сюда, и красиво, и все, и нравится. Минусы обои. Минусы у нас обесточивается, да, выход электричества, то есть это большой минус, так как на этой стенке
Ну да, есть еще, но все равно дополнительное всегда потребуется. Плюс, что здесь у нас уже есть толстый керамогранит уложенный. Единственное, мы здесь, может быть, перед самим камином еще тоже пару плиточек так поставим, для того, чтобы они были. Плюс, что этот шкаф поедет в другую комнату. И возможно, плюс, что мы вот этот там, который спрятался шкафчик, также перевешиваем его сюда, допустим. Есть плюсы, есть минусы. Значит, вот это вот у нас отверстие будет задействовано. Я посмотрел на крышу, у нас две трубы выходят. То есть параллельно, что это, что это. И поэтому минус, что я отказываюсь от газовой грелки. Я сюда хотел газовую небольшую двухкомфорочную с бутылем, который мог бы спрятать или в сам шкаф, или, может быть, если узенький, то за этот шкафчик. То есть лишаюсь газовой грелки, не газовой плитки, плитки, да, которые я бы хотел здесь поставить для как альтернативу. Здесь бы сделал бы такое, чтобы выходило туда, не электрическое, а такое механическое, видно, просто как крышу. Ну, есть везде плюсы и минусы у нас в наших. И вот мы ломаем голову. Изначально. Помогите. Сколько Помогите. нам открытий чудных готовит просвещение дух. И опыт, сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг. Еще когда-то Пушкин сказал. И гений парадоксов оказывается, сказал на века. Ну, вот что вот тут, конечно, вроде бы думаешь, ну вот уже вот сейчас хоть бери и зажигай. Нет, тут получается обои, да, вмешались. Теперь вот это вот все перестраивать, и как ты думаешь, с одной стороны, вроде там пол уже подходящий, здесь вроде бы ничего. Ой, нелегкая эта работа. Правильно всадить камин, правильно его приместить. Давайте сделаем паузу, мы подумаем, а потом, может, придем к какому-то решению и отснимем. Ну да, надо сейчас просто все взвесить, подумать, потому что это быстро потом уже не поменяешь, поэтому надо делать тоже, делать, так сказать, основательно. Да. Ну и судя по нашим не очень счастливым лицам, можно сказать кислым, этот вариант у нас не подходит. Вот мы хотели, пытались, полчаса пытались. Экспериментальным методом. Во-первых, она выше, а выше уже не пойдет она ниже, да? То есть никак здесь не переделаешь, так как у нас и это отверстие ниже, чем это. И у нас еще гранитогресс, он на полу, он больше, выше становится. Там маленький зазор есть, на который он становится. И поэтому выше. Этот вариант у нас отпадает. И теперь мы вот этот хобот поворачиваем туда и устанавливаем сюда. И начинаем все-таки защищать наши обои каким-то образом. Вот я говорю, что у нас 3 одного размера, 3 другого. И эта аппликация, как она пойдет, мы еще пока не знаем. Пока мы не продвинулись, пока мы на стадии zero. Нулевая отметка у нас. Все сначала начинаем. Силы есть, давай двигать. Опыта нет. А опыт приходит вот... Места мало. Да, ну это покупайте тоже, большие дома. Это точно. Чтобы можно было ставить хоть в середину, хоть в край, хоть куда. А когда у тебя 9 квадратов плюс... Сколько здесь? 18 квадратов вместе с кухней, то здесь очень трудно развернуться. Ну, возможно. Будем продолжать. Пробуем. Наташка, как от тебя зовут все? Наташка, смотри, что я раздобыл. Так, добытчик показывает. Ух ты ж! И новенькая. Ничего себе. Знаешь, у кого взял? У кого? Живка. Ух ты. Я ему говорю, труба, камин, начинаю рассказывать. Он долго думал и несет мне бетонную.
бетону 50 сантиметров идет, несет. Я говорю, нет, может, ты неправильно понял. Я говорю, металл, а у него там кусок торчит из дома. Я говорю, металл. Он одну несет, а она у него по шву продырявленная вот здесь. Вот я говорю, нет, ну я такой не возьму. И второй раз пошел, достает новенькую. Смотрите. А дело в чем, почему я пошел-то? Мы это вам еще не показывали. Смотрите. А дело в том, что там он никак не вписывался. И вверх у нас не подходил, и низ. Мы его сюда переставили. Постарались от стенки, от этого зуба, отодвинули на приличное расстояние ввиду того, что здесь есть у нас сгиб. А здесь не хочется опять к стенке. И представляете, 50 сантиметров. Мы сейчас тогда ее просто заменим ту на эту. Крутяк. И она еще немножко сюда в центр пойдет. И пусть у нас камин стоит по центру, да. Я сначала хотел, эстетично, аккуратненько, в уголочке тогда, чтобы побольше места. Но не получилось, ввиду того, что у нас помещение не позволяет нам разойтись. Плясать негде. Приходится танцевать притопочку. Пришлепочку. Невозможно в пляс идти, а танцевать медленные танцы. О. И поэтому, да, я вообще сейчас обалдел. А то бы мы должны были или ехать в этот Добрич искать, или еще где-то. Вот так что нас Живка выручил. Это называется, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Конечно, я спросил, сколько стоит, но он машет рукой. Понятно, что мы что-то ему дадим, он нам что-то даст. Не, это золотое. Вот я просто балдею. Сейчас мы его отдалим. Пам-пам. Кажется, начинает вырисовываться. Кажется, начинает. Финишная прямая. Что из этого у нас получится? Погода, вы смотрите на календарь, на прогноз погоды, испортилась. Корень, кафель мне ложить сейчас не в эту силу. Вот. Поэтому вот мы занялись камином. Надеюсь, мы его сейчас поставим. А зажгем ли мы его сегодня или нет, время покажет. Посмотрим. Ну что, за дело? Давай, я начал. Все. Установили мы трубу 50 сантиметров. У нас еще есть 25-ка, которая там оставалась, но мы уже не стали рисковать. Как бы не очень, совсем посередине комнаты бы выглядело, да. Тогда мы оставили 50 сантиметров, и на этом мы порешали и закончили. Но боязнь того, что этот жар будет идти прямо на потолок, то у нас возникла идея, теперь можете как бы и написать, что я хочу эту плиту прикрутить наверх, это раз. Вторую плиту прикрутить на бок, это 2. То есть оно будет по длине одинаково. А третья уже, у нас еще одна третья одинаковая есть. Вырезать вот такой кусочек и также на эту стену. Возможно, не будем резать, она удлинится. Возможно, мы сделаем красиво, чтобы оно было. Вот этот полукуб останется у нас для того, чтобы защитить стены и не давать нагару на белом потолке оставаться. Согласен. Всего не предугадаешь. Возможно, оно будет облазить это все. То есть дальше обходить. Тепло будет за нее заходить. Что-то в этом роде возможно. Но мне кажется, это еще будет лучше, чем совсем без вот этого экрана. Потому что он уже сразу запалит нам обои. Сразу же изменит цвет. Сразу же, возможно, кто-то грозится и возгоранием, насколько мы близко это все разместим, да? И поэтому у нас единственный способ защититься от, еще раз, от этих пятен желтых, черных, неизвестно, это прикрутить вот этот вот экран к потолку. И мне кажется, оно сразу даст нам большой плюс. Не знаю, можно ролики посмотреть, можно еще что-нибудь, но мне кажется, что это чисто
практично будет, предугадывая вперед, что даже у нас, когда были такие чугунные батареи, у всех когда-то они были, да, все наши хорошие времена, и их топили без контрольно, у нас не было счетчиков, да, для того, чтобы больше-меньше. Центральное отопление врубили, так врубили, и все пары уходили на потолок, и с годами, если вы видели, на потолке образовывались черные. А у кого трубы еще шли недалеко от потолка, тоже черное все было. Было? Было. Мы еще замазывали потом это все, белили. Ну, мне кажется, вот это самое лучшее. Я сейчас попробую это все сделать. Как это получится, мы посмотрим. Да, Наталья? Да. Молчим. Да, я Молчим. просто, да, ну, я соглашаюсь. Молчание знак согласия. Мы уже столько тут туда-сюда. Ну, наверное, я думаю, я поддерживаю. Я думаю, что это правильное решение. Ну, и можно будет взять, и если что, я еще раз говорю, если копать там, да, ее можно будет с этой-то панели точно можно легко пройти с тряпочкой, и будет чисто. Да, то есть... И оно пусть как отражатель также будет и отражать нам тепло, а не уходить в бетон, у меня такое ощущение. Все равно она будет полезная штука. Ну, давай пробовать. Давай теперь я пошел сверлить. Бог помощь нам. Ну, как я люблю сделать промежуточный такой анонсик, что будет все очень-очень хорошо. И, как вы видите, мы в правильном направлении шагаем. Вот такой видик. Вот такой вид у нас имеется. Вот. Сейчас мы вот этот четырехугольничек, там я уже вырезал, у меня есть. Вырезаем отверстие и... И правильным путем, товарищи. Правильным путем идем, товарищи. Мы идем правильным путем. Своим, никем. Да. Никем. Красота дай только. Правильно. Все, двигаемся. Будет у нас тепло и будет в доме счастье. Ну что? Изба. Изба. Ты рада? Мы к тебе внесем тепло. Смотрите, что у нас получилось. Значит, дилемма была решена к такому вот правильному решению. А я так думаю, что мы все сделали правильно. Да, ну тут Владимир Юрьевич конструкцию, архитектуру молодец, дай бог ему здоровья. И руки его золотые. Ну, в общем, ребят, смотрите, да, в принципе, я думаю, что логически правильно. В жизни никогда не строили каминов, но, во всяком случае, я, да. Для меня это такое новое все, очень интересное. Ну, где-то внутренность подсказывает, где-то интуиция подсказывает, где-то подсматриваю в интернет. Вот, ну и, в общем, мы пришли к такому решению, что стоять ему здесь, и чтобы он нам, значит, не запачкал, и в целях техники безопасности мы его обезопасим, себя и его, значит, так, ну, обезопасиваем вот такими вот. Можно я скажу? Да, можно я, да, я не могу прям не дать вам слово. Передаю мастеру. Но, пасаран, значит так, внимательно. Мы вот, я показывал, мы попробовали вот это колено, которое мы отодвинули, мы попробовали его. И, то есть, как бы мы на 20 сантиметров мы отодвинули ближе. Но из 3 деталей конструкция оказалась более подвижная. Она оказалась хлипкая. И нам пришлось то одно, то другое. И то она, вот нам надо что-то там сделать. Но 3 деталки, она осталась еще хуже, еще хлипче, я хотел сказать. Мы решили так поставить. Мы чуть-чуть сдвинули сюда, решили так оставить. И теперь мы... Значит так, дорогие друзья, понятно, что у нас видео такое, мастерское, вот. И навряд ли мы сможем вам показать до конца, что мы доделаем сегодня, но я только анонсировать могу. Значит, мы с Натальей решили так, еще 2. Первого образца мы закончили, 3 плиты было, у нас 2 таких осталось. Если мы положим 2 плиты,
заподлицо, то мы сможем вот таким образом положить 2 плиты, прикрутить, и она чуть-чуть ниже будет плинтуса этого. Значит, 2 вот этого качества уже, чуть другого, закроют нам вот эту вещь, вот эту стенку. Но вопрос встает в розетке. Также, ну так, она будет нагреваться, даже вот эти сантиметры, там, сколько у меня сантиметров 40, оно может быть не очень хорошо. Мы придумали таким способом, что здесь заканчивается полоска следующего экрана. Мы здесь делаем, отступая, чтобы провода не задеть, сделаем мы здесь длинный шуруп, вгоняем дюбель, вгоняем длинный шуруп, чтобы он был на весу. Видно, да? Да. И тогда мы можем пользоваться этой розеткой. То есть я сделал такую высоту, чтобы можно было отодвигать, и он не будет касаться вот этого экрана, и будет отдельно висящая пластинка. Она нам досталась вот отсюда. Вот здесь должен был быть кусок. То есть мы решили таким способом. Мы закроем эту розетку. Она будет закрыта полностью экраном своим собственным. Здесь у нас также будет продолжение, чтобы все равно жар не шел на стенку, чтобы обои не портить, и чтобы они не загорелись, не знаю, может быть загорятся. Все. И вот это вот решение у нас остается 100% на постоянно. Никуда мы уже двигать не будем. Мы направили специально на диван. То есть все равно у нас будет там диван какой-нибудь еще, получим, мы его потом заменим. И все тепло, весь свет, весь огонь мы будем видеть, чувствовать и созерцать. А на этом я так думаю, что мы заканчиваем. И кто захочет посмотреть продолжение, обязательно посмотрите наш следующий ролик, потому что продолжается все это дело, кропотливо это дело. Это не просто так мне пишут, давайте, зажигайте. И мы не можем так сделать. Мы хотим сделать на постоянное все. Так же, Наталья? Ну, естественно. Чтобы оно уже стояло и служило. Поэтому мы... А вы знаете, ну все равно же тяжело эти стены, там бетон. Трудно, а мы же не профессионалы, и поэтому... Да, если не умеючи зажечь, то потом можно начать очень быстро тушить, да, поэтому лучше как-то без приключений. И все равно мне вот это вот, все равно надо что-то там закладывать вот это шнуром неупорным. Где его искать, я не знаю. Просто все равно она у нас там отверстие хоть и 13, но немножко шатается. Есть вопросы, которые решаются, которые мы сами решаем. Ну и пишите, конечно же, нам. И ставьте или так, ну или так, конечно, что тоже продвигает канал, кстати. Думаете, но лучше так, он в 2 раза больше продвигает. Но это не обязательно. Все, вот такая штука у нас будет. И на следующий ролик, я думаю, что мы уже что-то попробуем это делать, да? Да, да. Нет, мы скажем твердое да. Ну что ж, Всем пока. всем пока. Оставайтесь с нами, берегите себя и своих близких.